Знов приємні новини зі світу пауерліфтингу і знов від Святослава Огренчука. Абсолютно незрячий спортсмен переміг на завершальному старті року на Кубку світу по версії UPI у Відні Кубок світу в Австрії завершував серію успішних турнірів, де Святослав бив національні рекорди. Тому у відні теж стояла єдина мета перемога і бажана з національним рекордом. Святослав став першим у ваговій категорії до 67,5 кілограмів, залишивши конкурентів далеко позаду. Третя спроба і ось вона переможна мить. Мить, заради якої стоїть жити. Коли я пожалуй 170 семьдесят кілограм, я не знаю. Тобто люди, які ніколи не, не поймуть, що це був за крик. але это был такой, знаєте. крик льва победителя, то есть там такой есть! Вот такого плана, даже громче. То есть это я вскочил с этой жимовой скамейки, меня подхватили ребята, я, наверное, пару минут кричал там, просто... Я не знаю, я сам не мог поверить, что это сделал. Ну, в смысле, что мне посчитали. Я выжил, и я боялся, что сейчас скажут «новый лифт». Ну мало ли, там, там таз оторвал, нога, ногой пошевелил, там, голову оторвал, еще что-то. Ну какая-то техническая ошибка, и могут не посчитать. И посчитали все три судьи. Не два к одному, а все три. Беспрецедентно. То есть это, конечно, такой восторг был. Я не знаю, это столько эмоций. Одним из главных факторов перемоги стала присутствие на змаганнях особистого ассистента – и это значительно якость выступу одесского спортсмена. Когда со мной мой ассистент, человек, который знает, как меня вывести, как намотать бинты, как обтянуть майку, как подать, что сказать, как поддержать, то есть результат просто на лицо. Я хочу сказать, что на самом деле вот эти три турнира это я просто уже поддерживал форму. То есть, как бы все знают, что у меня сейчас огромный социальный проект. И, в принципе, время так, чтобы жестко готовиться, там, режим и так далее, но просто нету. И, тем не менее, какие результаты? Конечно, когда я готовился на Англию и на Германию, моя физическая форма была на порядок выше. И когда я в зале выжимаю с легкостью 190 килограмм, выезжая на турнир и, извините, как говорится, Просто в холостую при съездил, то это очень обильно и больно, и больно вдвойне, когда ты понимаешь, что не ты виноват, и мне как человеку обязательному, ответственному было неудобно перед теми людьми, которые меня в меня поверили, которые меня профинансировали, и я надеюсь, что вот три вот этих блестящих турнира в заключении Австрия, Вена, да, вот этот Кубок Мира, я надеюсь, что я оправдал себя в их глазах. Тому що результат Святослава Гринчука в його ваговій категорії на змаганнях з лежачий найкраще в цьому році серед всіх версій. Що ж, Святослав може сміливо занести собі цей рік в актив. А ми зі свого боку констатуємо появу на небосхилі одеського спорту серйозної бойової одиниці. Отже, чекайте на новорічну програму Спорт ексклюзив, присвячений саме Святославу Гринчуку, незрячій людині, яка підкорила вершину змагань серед спортсменів, які не мають вад здоров'я. Влад і Костянтин Войцеховський, вісті Одеса Спорт».